Всем привет, и это рубрика декорации для дома. Сегодня мы сделаем очень красивый камин в стиле хай-тек. Ну а любителям Майнкрафта советую подписаться, так как у меня еще будет очень много декораций для дома. Ну а чтобы не забыть, как делается красивый камин, сохраните это видео. Но если ты по тем или иным причинам не знаешь, как заполнить ванну, ну или как сделать кухню, перейди в мои прошлые видеоролики, там я все покажу. Ну а если ты хочешь сделать реалистичный и, главное, рабочий холодильник, то перейди в мое первое видео, там я объяснил, как это сделать. Напиши мне в комментариях, какую декорацию мне сделать в следующем видео. Ну а вот какой камин у нас в итоге получился.